Почему я поднимаю эти темы, да? По поводу обмана там и так далее. Очень часто общаясь с заказчиками, которые отвалили очень много денег, да, но даже не заехали в свои квартиры. Тем временем, вот там в посадке, прораб себе построил новый дом, пока здесь заказчик ждет окончания ремонта. И таких историй миллионы. Вот эти красивые пиджачки в Ютубе, в Инстаграме, да? А по факту это обман. Стройка – это очень хороший бизнес, где вот на таких лопухах заказчиках, да, и неопытных мастерах можно очень быстро заработать. Понимаете? Таких историй миллион. Поэтому не нужно мне там писать какие-то оправдания. Я знаю весь рынок изнутри. Быть добру.